что, проснулся, сейчас все, начал работу уже, начал затирать эту стену. Вот у меня все, что осталось из затирки, все это последняя затирка, у меня больше в мешочке ничего нету. Было у меня 30 килограмм получается, 15 килограмм в этом было, в коробке, ну мне так сказали. Вот, ну сделал сейчас не густую и не жидкую. То, что врач прописал. Как мне парень говорит, сделай как деревенская сметана. Я говорю, а деревенскую это, я такой, это как? Ну, говорит, как, не густой, не густо, что было. И не жидко, говорит. Я говорю, ну, 25% говорю, примерно, да, говорю. По-магазински, говорю, сметане, говорю, говорит. Он говорит, ну, не знаю. Он говорит, деревенская. Я говорю, ну, понял. Я в жизни не видел деревенскую сметану, говорю. И никогда не ел ее. Ну, понял. Так как человек смышленый, понял. Не жидко и не густо. Так, вот. Сейчас цвет, видите, какой приобрел-то как бы уже кирпич. Затирка взяла, видите, какой светленький цвет. Мне, кстати, он очень нравится. Кому-то, наверное, не нравится. Кому-то надо черный, чтобы был. Вот. Ну, взяла затирка свое. Еще, конечно, стены надо отмывать, конечно. И можно потом их под лак пускать уже. И тогда это дело сделано. То у нас надо уже спешить. Скоро праздник. 10 дней осталось. Надо все успеть. Сантехнику все сделать. И двери поставить. И тогда большое дело будет сделано. Ну вот сейчас я посмотрю, коробочки-то хватит, если мне вот на это, что здесь не сделано. Тогда закажу килограмм, наверное, 12. Пускай лучше запасиком, чем потом не хватит. Ну вот. Все. Не знаю почему. Потому что, наверное, у меня то, что глубокие швы, как бы я уже там чистенько делал. Прочищала до шпаклевки, да что. И как бы получилось, что у меня, видите, глубокие. Поэтому затирки много уходит. Ну это и хорошо. Крепко держаться будет. Дополнительно. Все, вот здесь такая ниша такая, видите, как кирпичом. Ну, естественно, все будет это. Все будет, конечно, вот этой штучкой. Все будет делаться. Так, ну что, вот у меня насколько хватило, настолько хватило. Все здесь более-менее, сейчас пока что она еще сырая. Но расшивку я более-менее сделал уже, чтобы потом меньше мусора валилось. Все как бы. Ну вот, значит, получается еще, ну, чуть меньше 15 килограмм. Килограмм, наверное, 10, мне кажется, должно хватить. Так что все, расшивка сделана. И это хорошо. Еще не полностью. Вот здесь еще сараюсь. Ну, вот так хватило мне настолько-то. Ладно. Потом беленькая будет, красиво будет смотреться. Все. Будет все красиво. Это главное. Чистенько, красиво. Что еще надо? А то, что там уже всякие стили, местили, это уже, знаете, дело второе. Да. Мы здесь жили вообще. Ну вот, да, конечно, предстоит нам вот здесь комната большая. Вот эту перегородку сносить будем. Вот там, где видите, картинки. Сноситься будет. Поэтому как бы это... Вот там комната, все сноситься будет. И здесь ремонт будем, наверное, летом делать. Но уже я более-менее подготовленный буду делать. Кстати, вот еще швы заполняют, я вот шприцом заполняю, да, вот, ну, тумбой такой. Кстати, фирма, если интересно кому-то, Армеру. Так, вот. Кто-то, конечно, кульками делает, там всякими, знаете, там от молока, да что там, ну, это уже, наверное, рука набита. Я-то не умею так. Да как-то, знаете, тут дело такое, дело привычки, дело этого, техники. У каждого своя техника. Делают, не вопрос, и красиво делают. А я так, шприцом лучше сделаю. Мне шприцом больше нравится. Ну, правда, забивается носик постоянно там. Ну, не постоянно, но забивается. Надо раствор, чтобы был хороший, чистенький, все. Поэтому как бы приходится это. Да, в принципе, нормально. Если все чистенько, все хорошо, и не густо, и не жидко, тогда нормально, говорю. Когда деревенская сметана, как мне сказали, тогда и проблем нет. В принципе, да, я не ощутил особых проблем. Несколько раз он забивалась, ну, я там пробил его носик. Вон тут кисточка была какая-то, лежала и пробил нахрен, все нормально. Ну что, лак пришел, ура,
Поэтому сегодня съездил быстренько, сейчас сидел, думал, блин, хоть бы лак пришел. И он пришел, все отлично. Вот он сам лак. Надеюсь, не замороженный. Все, сейчас я вот подготовил ряды. Будем сейчас буду их лакировать. Вот они все ряды. Будем их лакировать. Ну и это. Завтра у меня есть работа. Хорошая работа, быстро наделать. Будем доделать стенку, потому что уже немножко осталось доделать. А потом буду покрывать эту стену. Так, ну что, кирпичей я наготовил. Еще там лежит у меня много кирпичей. Все пролакировал. Сейчас начну вот эту стенку лакировать. Потому что завтра умывальник будем ставить. Поэтому надо зафиксировать эту ситуацию. Что лакирую вот это место. Завтра утром проснусь и еще раз лакировать буду. И вот это место, где душевая кабина будет. Так что движение, в общем, продолжается. Спать не приходится пока. Так, что сегодня? День ожидания у меня был. Хотели сантехнику делать. Не смог человек прийти. Так, ладно, завтра сказал придет. Вот я второй раз лаком покрыл уже. Вот такой цвет, видите, получается. В принципе, вот он такой и будет. Тут светленько, тут немножко затемненный лаком, когда покрываешь. Все равно затемнение есть. Сегодня он тут все убирал, чистил везде, по потолку. Все хреновины, шпаклевки, или что там, это, скотч остался. Все подбирал, все убирал. Потому что на уголки будут делать черные. Пластмассовые черные уголки сделаем. Прикольно будет. Вот. Вот такой вот цвет будет. Ну, видите, как отличается. Хорошо или плохо, я не знаю. Ну, в принципе, нормально смотрится. Нормально. Со стороны нормально смотрится. Нормально. Вот такой будет. Все вот такой будет. Видите? Для кого-то, конечно, это будет, наверное. А мне нравится. Нормально. Такой бетончик строгий, такой, все четко. Помните? Да, теплый цвет. Вот, так что вот такие пироги у нас. Вот так. Так что сегодня кирпичи у меня уже готовы. Сегодня, кстати, еще немножко покласть успел. Кладку немножечко сделал. Ну, побыстрее хотел сделать немножко. Так вот сегодня что-то. Вообще немножечко туда-сюда приборка, ожидание. Везде пока прибрался, мусор. Все поубирал. Там пока залакировал. Кирпичики положил, сколько-то смог. Все кирпичики подобрал, все сложил в кучку, как говорят. Все аккуратненько там лежит. Там тоже. Так, ну что, сегодня вот уголки начинаем делать. Шел, устал. Все, сейчас мы уголочки сделаем вокруг. И начнем ставить умывальник. Так, ну что, вот, две полоски уже сделали. Ну что, вид-то сразу преображается, да? Кантик такой появляется, красивый. Металлический, как будто бы. Прикольно, с бетоном сочетается, очень красиво. Сейчас дальше сделаем. У меня 4 штуки купил. Сейчас дальше сделаем. Кажется, будет очень красиво. Еще угол сделать вот здесь надо. Время-то идет. Скоро праздник. А, кстати, слышали? За это папа Карло-то. Я ведь говорю, я же разговариваю как бы вот в реальном времени, но выйдет все это потом, конечно. Но это все в реальном времени, как бы вот на данный момент. Интерскоп подал в суд на папу Карло-то. Я вот я даже в личном виде скажу, я уже, наверное, даже кое-что даже говорил. Потому что после того, когда они рекламировали чемоданы, этот папа Карло, чемоданы Таксикс, я понял, что это люди, ну, невменяемые, видимо, могут взять что-то и попросить. Хотя Интерскол их обвинил, но вот по моим источникам, когда я, по моим источникам, потому что я много чего смотрю, по моим источникам они как бы просили за хороший обзор деньги. Не знаю, правда это, неправда, или вообще не мое это дело, и вообще не насрать на это. Но дело не в этом, дело в том, что есть прецедент, и вот сколько я смотрю по Карло, как они там предлагают Интерсколу прийти, объясняют, что они там китайцы, мы так и говорили, что вы китайцы. В общем, оправдываются как могут, блядь.
Это все ведь, знаете, это все лирика. Вот то, что они сейчас вот сидят по интернету, да, люди там, которые вспыльчивые, там более-менее такие, ну, лояльно настроены к Папа Карлу, они, естественно, мы поддерживаем. Так я как бы все поддерживаю, дело это не в этом. Могли бы, конечно, все сами разобраться, но, видимо, мы-то много ведь не знаем. Все это красиво говорится на публике. А истина-то, она ведь, знаете, в суде будет. А это все то, что они сейчас говорят, там, мы вот предлагаем, мы там это. Понимаете, у них 15 магазинов или сколько говорят Папа Карло. И все, из себя строят каких-то овечек, блядь, каких-то. Ну вы уж мужики, так вы будьте мужиками, блядь. Ну подали в суд, блядь. Нахера это на общественность выводить-то? Играть, это что, к себе еще... Ну, короче, это... Решили на этом хайпануть. Хайпуют как могут. А Интерскол обсирают. Так что посмотрим, чем это закончится. В декабре у них заседание будет. И я свою точку тоже зрения высказал, что все тут не так однозначно. Просто так Интерскол не будет. Он ящик с инструментом парень тоже ведь объяснял кое-что ситуацию. Он тоже как бы Интерскол всяко обсирал, но его ведь никто в суд на него не подал. А эти, Папа Карло на него стрелки переводили. Типа вот он вообще, говорит, говно называл. И на него в суд не подали. Это что-то, мужики что ли после этого? Я вот после этого у меня вообще теряется все уважение к людям. Хотя я их смотрю, конечно, что они, ни о чем, ну смотрю. Так что никогда не делайте выводы, как говорится, сразу. Резко нельзя делать выводы, надо разобраться в этом. Так, ну что, здесь нюансы появились. Ну, нюансы-то мы, думаю, притык, да, Владик? Да. Очень все мелочевки, а такие все надо сейчас. Там шланги немножечко не дают, естественно, двигаем. Здесь тоже немножечко нюансы есть. Поэтому сейчас будем впритык все делать, и будет хорошо все. Все будет красиво. Так, ну что, вот, смотрите, какой нюанс. Видите, бренд, запомнили? Вот когда домой покупаете вот такую раковину, красивую, сразу смотрите, перепад весь еешный. Вот он. Видите? Видите? И не говорите, что не видели. Почему она кривая? Кривая, она, видите, как даже, по-моему, визуально даже видно. Да, Руслан? Конечно, видно. Сантиметр. На целый сантиметр она уходит, клюет вот так. Дай бог сейчас нам, чтобы раковина была хотя бы на месте. Может и так, слышишь, запланировано у них. Все, вот видите, да? Вот такие нюансы бывают. Сразу не проверите. А где вы проверите? Вы где не проверите? С уровнями ходить надо, к стенке ставить. Ладно? Что есть, то есть. То и будем делать. На целый сантиметр она клюет. Так, ну что, вот мы умывальник установили. Сказать, что не было проблем, это соврать. Проблемы были. Одна из них, кстати, вот была. Видите? Вот вибрационный коврик сюда не залез. Потому что столешница кривая. А там внутри одна размерная, тут другой размер. Ну, пойдет как бы. Все поставили, мы счастливы, довольны. Так, вот посмотрите, как будет. Стильненько, стильненько. Красиво, красиво. Удобно, удобно. Криво. Ну, кто с уровнем придет, замерит. Так, ну что, вот сборка идет, мастер работает. На сборкой этого, как его там, инженерного устройства, блядь, под названием душевая кабина. Идет полная работа. Ну, видите, сейчас умывальник, как столик работает. Вот, смотрите. Вот так душевая здесь станет. Вот так она здесь встает. И вот так она здесь будет. В общем, работа движется, работа идет. Ну что, все идет к какой-то хоть точке завершающей скоро. Это, мелочевки еще много. Ладно, мы делаем сейчас основной удар на основное. Все не учтешь. Все не учтешь.
Тут вины-то как бы особо никого нет. Мы же не инженеры, блядь, проектировщики, блядь. По ситуации делаем. Ну что, процесс продолжается. Если думаете, что трудностей не было, ошибаетесь. Постоянные поиски болтиков, шайбочек всяких. Как конструктор Лего, короче, собирается душевая. Ну, короче, душевая здоровенная получилась у нас. Мы ее взяли большую, метр на метр. Можно было и поменьше взять. Ну, что купили, то купили. Вообще сейчас все, что сделано, уже все сделано. В общем, сейчас будем жить с этим. Никуда от этого не деться. Вроде казалось, места много, а оказывается, его не так здесь и много у нас. Ну да ладно. В общем, еще двери, уголки, еще штукатурку, еще кирпич доделывать. В общем, работы еще хватает. Опять бардак, опять мусор. Ну, как обычно, в общем. Ладно, зато душевая с радио. Ну, она везде, у нас на втором этаже тоже с радио. Радио, видите, как циферблат кривой. Ничего, пойдет. Все, полочка есть. Пространство есть. Будет душевая кабина. В общем, собирайте, учитесь. Я вот не умею и не полезу даже делать это. Ну, надо голову иметь, спокойствие, терпение, поиски всего, всяких штучек, дрючек, шурупиков, мурутиков. Ну, и всякой хрени, короче, надо, всякой. Искать, находить и знать, что это такое. Так что продолжаем. Че, включил музыку-то, нет? Ведь главное, что в душевой, это музыка, Руслан. В курсе, нет? Стерео, моно. ХРС. Или как там у нас? Во флеке. Вот выключили. Понял. Да, пошла водичка. Первая. Все, ребенку будем мыться. Или когда нам лень подниматься на второй этаж. Можно помыться будет. Все, джакузи готово. Все, горячая есть вода? Есть, конечно. Ну все, это. Радио включи. Включай сам. Ну давай, у тебя руки не залазят, что ли? Все знаешь, раз. Ну так, музыки-то как я не знаю. Кнопочки-то как я не знаю, где нажать. Ну вы слушаете, вы слышите, нет этот звук. Вот этот звук, слышите? Это же классика. Отсюда, если зашел, уже не вылез. Сидишь до потери пульса, пока музыку сегодня послушаешь на радио. Видите, еще даже эквалайзер какой-то есть. Вот это звучание, вот это я понимаю. А вот теперь свет, смотрите, что такое. Ну это вообще, блядь. Ну тут вообще. Можно жить, по-моему, в этой кабине, блядь. Временно. И вентилятор. Жужжит. Ну что, все. Офигенная кабина. Здоровенная кабина. В общем, она нам... Что-то Руслан везде воды разлил нахрен, блядь. Это все уже, блядь, все в воде, блядь. Тут везде, по ходу дела, уже кабина будет скоро, блядь. Бассейн будет. Барс, снежный барс. Хвост распушил. Че, Буська, примеряешься, смотришь все? Хищник. Предаторс. Да.